Это мастерская Игоря Галкина. Вы уже знакомы будем с этой мастерской и с продукцией, которую выполняет эта мастерская. А это сам хозяин этой мастерской, вот такой шейх. И вот это его семья и дом, в котором он живет. А это продукция той, которую выпускает мастерская. Ну, проблема в том, с этим карантином произошел спад производства, и надо как-то было выживать. Вот будет этот фильм о том, какую продукцию стала выпускать мастерская Игоря Галкина. И вот это позволяет им так или иначе в этом карантине пытаться выжить. Всем привет! Опять наша мастерская делает новинку. Вот. Значит, прошла эра скульптуры, прошла того-того. Пошел полный минимализм. Вот. Минимализм в вазах, объемах, кашпо и так далее. Сейчас мы все это дело покажем. Итак, полный минимализм. Четкие углы, четкие формы, все должно быть четкое. То есть лепные фокусы, вот как наш леший или пантера, вот, все это отходит в сторону. Сейчас важно вот что. Вот такие культурные композиции, особенно углы, чтобы были все четкие и так далее. Вот наши такие сейчас работы пошли. Это то, что востребовано, то, что делается. Вот, снимаем мы их и вдали и так далее. Вот это все сейчас продается. Делается это примерно так. Итак, наш любимый Ди Каприо вот, разбирает форму. Быстренько. Раз. То есть это свежачок. Вот. Вот то есть как оно получается. Смотрите. Все четкие. Четкие контуры, четкие канты. Смотрите. Все идет как говорится, и книжка пише. Вот. И маленькая фактурка. Это кашпо, которые продаются. Это 50 на 50. Это новая тема. Вот. То есть вот такое. Тут самое главное, что здесь идет фактура, здесь четкий кант должен быть. Обязательно четкий кант. Поэтому мы на этом стоим. Вот. Ну, вот такое. Вот эта фактурка, которая получается под графит. Очень модная сейчас. Вот. Ну, это под дерево. То есть, когда мы сделаем полностью установку, лавочки и эти кубы, вот, тогда мы снимем еще один фильм. И все это покажем. Теперь мы переносимся на объект. Смотрите, что у нас получается. Гляньте, какие фокусы. Посадили туи, посадили все. Вот вам лавочка. Вот вам все, что оно получается на объекте. Вот, идем дальше, смотрите, вот наши работы. То есть это готовый объект, это готовые работы. Как они смотрятся, показываю вам. То есть все упрощенное полностью. Просто и со вкусом. Посмотрите. Здесь еще тую не посадили, но посадили. Даже шарик будет он нравится, как все получилось. То есть люди сидят, люди отдыхают, вот вам все готово. Вот так мы заканчиваем наш маленький ролик. Все, что получилось, видите сами. Это все продается и людям это интересно. Все, спасибо за внимание. Ну, вот так Игорь Галкин не только может работать и делать великолепную продукцию, но он еще следит, чтобы его
семья была сытой. Он еще занимается копчением. И посмотрите, какой у него коптильный цех, его беседочка, где он проводит время свободное от работы. Так, маленькое обзорное видео по коптилочке. Значит, тут у нас огонь. Палец. Оба. Здесь огонь. Раз. Огонь проходит под мангалом. Здесь под мангалом и идет сюда в коптилочку. Посмотрите, это коптилочка. Сейчас одну секундочку. Хоп. Хоп, есть. Вот коптилочка все коптится. Посмотрите, какой кайф. То есть коптится раз, коптится два, коптится. Я только что снял колбасу. То есть вот она коптилочка, все выходит наверх и так далее и тому подобное. Вот. Сейчас закрою. И что получается у нас? Это продолжение нашего гриля. И смотрите, что выходит. Это только что снятая колбасочка. Посмотрите. Ну запах, короче, я вам не могу. Я просто запах, если вы увидели, слышали, вы бы офигели. Ну, вот такое маленькое обзорное видео. Это наш гриль. Это наш очаг. Это наши все фокусы. Даже китайские. Вот такое в двух словах. Маленькое видео обзорное. Вот. Это камень я привез с Адриатики. Из Хорватии. Обложил камнем. Вот. Вот такое вот у нас. Это солнечные часы. Вот такой у нас Галкин гриль. Все в бутылочках и так далее и тому подобное. То есть тут, да, тут переключается и идет сюда. Это канал на очаг еще. То есть тут мы делаем плов, можно казан ставить, все, что это самое. Все, что делается. Вот такое вот. Маленькое обзорное видео. И колбасочка. Колбасочка, бочек. Даже подскажу вам бочек. Смотрите, как разрезанный, гляньте. Ну это просто шикандос. Шикандос. Это я проверяю, когда готово. Сейчас следующее тоже раз достается. Раз проверили, готово. Курочки, окорочка, все здесь коптится. Все, что можно. Ну вот вам вкратце и есть. Все, внимание. Спасибо за внимание. Вот такой фильм прислала мастерская Галкина. Вот так они проводят свободное время. Это его телефонные адреса. Ну и в конце немножечко я покажу продукцию этой мастерской. Великолепная продукция, отливки. И все это делается достаточно просто. Ну как относительно просто. Это формы. Смотрите, вот заборы вверха. Глядите, коровой с живописью. Ну просто шикарнейшие работы. Это все с арт-бетона. И вот так вот мастерская занимается этим бизнесом.